Как правильно сортировать мусор? Чай. Я не пью чай в пакетиках. Потому что, чтобы сдать его на переработку, надо разделить один чайный пакетик на несколько частей. То есть сам чай, бумажечка, скрепочка, ну и сам пакетик. Я молчу про ниточку. Я пью рассыпчатый чай. Тут бумажная перерабатываемая упаковка. Вот тут фольга, которая тоже перерабатывается. И сам чай. Все. Выпиваю такую штуку примерно за неделю и всего 2 действия. А сколько тогда чайных пакетиков бы я выпила? В общем, меньше мороки и лучше. Если хочешь узнать, как правильно сортировать пакетик, пиши в комментарии, я специально для тебя найду пакетик. Потому что у меня их вообще нету, вообще.